Сегодня у нас новый классный большой камин Бетховен. Новый почему? Потому что мы таких высоких еще не делали. Высота у него 1,25 м. Ширина 1,40 м, глубина 40 сантиметров. Установлен большой очаг, тоже новый. Антарес 33 дюйма. Такой квадратный практически очаг. Это сейчас редкость. Сейчас все модные очаги, они все длинные, но низкие. А здесь вот такой как раз для высоких каминов. Большой высокий очаг с ярким пламенем. Сам по себе камин Бетховен существует во многих разновидностях. По ссылочке внизу видео можно будет посмотреть конкретно этот камин, либо все другие камины из этой серии. Бывают они пониже, повыше, длинные и так далее. Вот, кстати, стоит золотой патины, да? Поэтому цвет выбирайте, размер выбирайте. Вот какая у нас большая новая топка. Обратите внимание, как дровишки сделаны, какой реалистичный муляж дров. Это не телевизор, там действительно лежат дрова. Если снять стекло, можно их потрогать. Сделано очень классно, как действительно как настоящее. В комплекте идет вот такой вот пультик. Можно регулировать цвет пламени. Вот обратите внимание, может быть, телефон не очень хорошо показывает. Вот немножко зеленоватая, немножко сиреневатая, синяя, обычная красно-желтая. Есть режим, где оно попеременно само собой меняется. Подсветка кирпичной кладки тоже с пультика. Обратите внимание, немножко видно меняется, да? Тут светло, поэтому это может быть не сразу видно. Меняется скорость пламени. Видите, быстро горит, медленно горит. Ну и как вы слышите, есть хороший звук потрескивания дровишек. Реалистичный, не громкий, не раздражает, не нервирует. Все режимы, которые мы с вами включаем, вот здесь вот на дисплейчике отображаются. Видите, все, что мы нажимаем, уровень яркости и так далее. А также температура. Вот этим градусником мы с вами устанавливаем температуру. Вот обратите внимание. Вот поставили 20 градусов. Сейчас вот сверху над стеклом нагреется кварцевый обогреватель, который не сжигает кислород. И будет нам помещение обогревать. Достигнет вот этой заданной нами температуры 20 градусов и отключится. То есть температуру будет держать автоматически. Воздух подостынет и опять включится. Вот видите, вот он стал нагреваться. Так вот красненький, видите, да? Это вот кварцевый обогрев современный, который не жгет кислород. Здесь у нас покрытие эмаль. Цвет по каталогу RAL 9003. Это разновидность белого цвета. Белый он тоже бывает разный. Бывает прям совсем ярко-белый. А 9003 это вот такой вот белый цвет, как в Икее. Такой немножко такой чуть-чуть как бы сероватый. Чуть-чуть. Кому понравился данный камин, не забудьте поставить лайк. Не забудьте подписаться на канал. Подписчикам канала делаем очень хорошие скидки. Размер, цвет, очаг. Все это мы делаем по вашим пожеланиям. Пожалуйста, звоните. Мой телефон внизу под видео будет. Зовут меня Антон. Всегда отвечаю. Если у меня занято, перезваниваю. Спасибо за просмотр. Всего доброго.